Если что касается мембран, да, надо досконально изучить всю технологию. Не надо использовать дедовские методы, потому что очень часто это происходит. Мой дед так делал, мой отец так делал. Надо все-таки взять определенную мембрану, изучить ее, всю технологию от и до. Не надо ничего ставить своего, не вносить никакой отсебятины. В принципе, это основное. Ну а далее это качество исполнения. Делать все по технологии, аккуратно, не спеша. И все. В принципе, любая кровля будет очень хорошая.